Песня про семью в каменном веке. А ну отдай мой каменный топор и шкур моих набедренных не тронь. Кто ты, не вижу я тебе в упор. Сиди вон и поддерживай огонь. И выгадывать не смей на мелочах. Не опошляй семейный наш уклад. Не убрана пещера и очаг. Разбаловалась ты в матриархат. Придержи свое мнение. Я глава и мужчина я. Соблюдая отношения первобытно-общинные. Там мамонта убьют, поднимут вой, начнут иронизировать, шутить. Я не могу весь век сидеть с тобой, мне надо хоть кого-нибудь убить. Что старейшины сейчас придут ко мне, смотри, еще не выйди холый к ним. В век каменный не достать камней, мне стыдно перед племенем моим. Пять бы жен мне, наверное, разобрался бы с вами я. Но дела мои скверные, потому монаха. А все твоя проклятая родня, мой дядя, что достался кабану, когда был жив, предупреждал меня, нельзя из людоедок брать жену. Не ссорь меня с общиной, это ложь, что будто к тебе кто-нибудь пристает. Не клевещи на нашу молодежь, она надежда наша и оплот. Ну что глядишь, тебя пока не бьют, отдай топор, добром тебя прошу, и шкуры, где ведь люди засмеют. До трех считаю, после задушу. До трех считаю, после задушу.